философы говорят, что знание нам позволяет перейти от страха к осознанию. Ça veut dire en fait avoir plus de bienveillance pour soi-même et diffuser le message vers les autres. Чем больше вы знаете, тем больше информации вы можете донести дальше людям. Et donc, avec Biosib, on diffuse la connaissance. И Biosib в данном случае распространяет эти знания. C'est ce que vous faites tous les jours et je vous en remercie. То, чем вы занимаетесь каждый день, каждый из вас. Vous savez, ce matin, j'avais fait une méditation comme tous les jours. Сегодня утром, как каждый день, я проводила méditation. Et en fait, il y a une image qui m'est apparue parce que je revoyais toute la journée d'hier. Я вчера много наблюдала, целый день много смотрела, и картинка, которая во время медитации у меня сегодня всплыла. Et c'était comme si moi, depuis la France, je donne un souffle, un petit souffle, et vous diffusez, что я как бы выдыхаю, даю такой небольшой выдох на вас, а вы все вдыхаете эту информацию, вдыхаете. Vous savez, comme la fleur de pissenlit, quand on souffle dessus, une fleur, et il y a plein de petites graines. Это как эффект одуванчика. Когда дуешь, все разлетаются. Donc moi, je donne un souffle, et vous dispersez les graines. Я вам даю этот вдох, а вы принимаете эту информацию. Et merci pour votre souffle et votre diffusion. Donc, jusqu'à maintenant, je vous ai parlé d'un sujet qui n'est pas très rigolo. До этого момента я вам говорила о таком очень важном, но совершенно не веселом. Et ce que je pense, c'est qu'en fait, une fois qu'on a compris les choses, qu'on a connaissance de l'aspect négatif, и я считаю, что когда вы уже имеете информацию, какой негативный эффект все это, alors il faut passer à la phase positive. Нужно обязательно сказать о позитивном. Il faut chercher des réponses, des solutions. Нужно найти решение, нужно найти ответы. Il faut construire un avenir positif. Нужно создать положительное, позитивное будущее. Vous savez, on dit parfois, il n'y a pas de problème, il n'y a que des solutions. Иногда мы говорим, что нет проблемы, есть только решение. Et ça, j'en suis sûre. И я в этом абсолютно уверена. Mais c'est à nous, chacun, chacune, en France, ici en Russie, de contribuer à cette évolution, de diffuser ce message. И от нас зависит, от нее, коллег во Франции, от вас, всех здесь находящихся, какое решение мы донесем дальше, какой ответ мы дадим на эту проблему. Tous les jours, vous et moi, Françoise et Patrick, on construit un avenir positif. Каждый день вы и мы, и Франсуаз, и Патрик, мы все строим наше будущее. Et merci pour ça. Спасибо большое. Alors, je vous représente encore ce schéma. Еще раз посмотрим на схему, которую вы все хорошо знаете. Parce que j'aimerais que tout le monde le connaisse par cœur. Потому что мне хотелось бы, чтобы вы все выучили это наизусть. J'aimerais que chez Biosib, tout le monde soit capable d'expliquer que dans nos formules, on remplace tous les ingrédients par du naturel. Чтобы каждый из вас был способен объяснить своим партнерам, своим клиентам, что в формулах PSC мы можем заменить абсолютно каждый ингредиент на натуральный. Vous savez, dans une crème cosmétique, la plus grande partie, c'est de l'eau. Et в косметической формуле самую большую часть занимает вода. Et chez Biosib, à cette eau, on ajoute des eaux florales de plantes. В формулах BIC мы добавляем в эту водную часть, в том числе цветочные воды. Parce que les eaux florales contiennent des principes actifs naturels. Потому что цветочные воды содержат основные натуральные активные ингредиенты. Ensuite, il y a une phase huileuse. Далее у нас маслянистая фаза. Où en cosmétique conventionnelle, on utilise beaucoup des huiles minérales, des silicones, des paraffines. В стандартной косметической продукции очень много используются силиконы, парафины. Et rappelez-vous que chez Biosib, on n'utilise que des huiles végétales, des cires végétales. У BIC мы используем только растительные масла. Et puis, nos actifs sont tous naturels, alors que все синтетические компоненты, которые входят в стандартные формулы, они могут быть либо синтетическими, либо натуральными. В BIC это только натуральные компоненты.
La même chose pour les émulsifiants, ces petites molécules qui permettent de lier la phase aqueuse à la phase huileuse. Eh bien, on utilise seulement des émulsifiants naturels, les dérivés du sucre. Эмульгаторы тоже мы в стандартных формулах это синтетические эмульгаторы, в биосим мы используем только натуральные компоненты для их создания. Bien sûr, nos parfums sont des parfums naturels. Конечно же, все отдушки у нас абсолютно натуральные. Voilà, merci Patrick, merci Спасибо, Françoise. Et puis tout ce qui compose une formule, donc les humectants, les gélifiants, les colorants bien sûr, sont que des colorants naturels. Все красители абсолютно натуральные тоже в нашей формуле. Les plantes nous fournissent beaucoup de couleurs. Il y a juste à Потому что extraire. растения они могут подарить бесконечное множество оттенков и цветов, просто надо правильно их экстрагировать. C'est très simple, la nature a tout. Это очень просто, потому что в природе есть абсолютно все. On a juste à récolter avec beaucoup de respect Единственное, что нужно взять, это правильно. et à utiliser ce dont on a besoin. Et c'est tout. Использовать так, как тебе это надо. Et puis les conservateurs, bien sûr, dont on vient de parler longuement avec les parabènes, le phénoxyéthanol et bien Конечно же, что касается парабенов, мы не используем что касается консервантов, мы не используем ни парабены, ни феноксетанол. Chez nous, ce sont des conservateurs naturels, autorisés. Натуральные консерванты в биосим. Et autorisés par les labels de certification européens. Которые обязательно имеют сертификацию специальных органов. Donc vous voyez pas tout ça. Non, naturel et autorisé par les labels. Et vous voyez, ça fait une grande différence parce que вы можете видеть вот на этой схеме, что очень большое различие в формулах биоси и в стандартных классических косметических формулах. En remplaçant tous les étages de la formulation, on a du coup une concentration en principes actifs végétaux très importante. Замещая стандартные химические продукты, ингредиенты, которые входят в стандартные формулы, мы создаем очень важную часть своей формулы, очень важную натуральную часть, которая имеет очень большой процент. Donc nos produits ils sont à la fois efficaces et sûrs. Они одновременно безопасны и эффективны, эти продукты. Pour les adultes et pour les enfants. И для детей, и для взрослых. Voilà, ça fait une grande différence. Donc voilà. Et ça aussi, vous pouvez le savoir par cœur. Вы тоже, вот это вы должны тоже запомнить наизусть. Les cosmétiques Biosi sont formulés sans parabènes, sans... Косметика биоси, она создана, не включает в себя парабен, силикон, феноксетанол, выхлада BHT, без бэгов, производных нефтехимии, все, что вы можете видеть на этом слайде, без салатов. Nanoparticules, c'est un autre sujet, peut-être ça sera l'objet d'une autre conférence. Наночастицы – это вообще очень интересная тема, и, возможно, это даже тема для отдельного выступления. Ce sont des particules de taille nanométrique, donc toutes petites, 10 puissance moins 9. Это такие очень-очень маленькие частицы наноразмеров. Et ces particules-là sont si petites qu'elles s'infiltrent dans le système respiratoire, système nerveux central. Настолько малы, что они абсолютно спокойно проникают во все системы организма. Et par exemple, dans les cosmétiques, on a en cosmétique conventionnelle des nanoparticules d'oxyde de zinc dans les filtres. Например, в классической косметике очень много включено наночастиц из оксида цинка. Et ces nanoparticules, en fait, elles ont des propriétés intéressantes, forcément. У них очень интересные свойства. La nanoparticule d'oxyde de zinc, elle permet de faire une crème cosmétique solaire invisible, qui n'est pas blanche du tout. Например, если взять пример солнцезащитного крема, эти частицы позволяют, именно вот из оксида цинка, они позволяют сделать его невидимым на коже. То есть, если вы знаете, часто солнцезащитные крема они имеют белый цвет, да, вот наночастицы из оксида цинка позволяют избежать этой белизны. Mais
il y a un mais très important, Но есть одно очень важное но. c'est que ces nanoparticules sont si petites qu'elles passent à travers la peau, passent dans le sang, passent dans le Но они système nerveux настолько central. маленькие, что они могут легко очень проникать сквозь кожу в кровеносную систему, впитываться и дальше оставаться в организме. Et chez Biosi, vous avez des crèmes solaires avec de l'oxyde de zinc à taille normale. А у Биоси, часто, кстати, задается этот вопрос, в солнцезащитных средствах Биоси тоже содержатся наночастицы оксида цинка, но такого размера, который не позволяет им проникнуть под кожу. C'est pas nano? Non, bien sûr, c'est ce que je dis, c'est pas. C'est la différence, c'est la différence. Et puis aussi, on a de l'oxyde de zinc, mais de taille classique, plus grande. Классического размера, более большого, чем наночастицы, которые не проникают в кожу. Pour votre sécurité et celle des enfants, bien Таким sûr. образом, мы можем предотвратить какие-то проблемы у взрослого человека и, в частности, у детей, что очень важно. Et c'est pour ça que les nanoparticules, il faut absolument les éviter. И именно поэтому надо абсолютно избегать использования при производстве косметики наночастиц. Ok. Ok. La vie est un miracle. Gardez ça en tête. Держите это в своих обязательно. Voilà. Vivre Biosi, c'est revenir à l'essentiel de la nature. Жить в биосе, это значит вернуться к нашим истокам, вернуться к природе. C'est s'accorder à l'unisson de la danse de la vie, de la И nature. совместно вместе с танцем природы. Et c'est ce que vous faites tous les jours en utilisant nos cosmétiques et en transmettant le message Biosi. Это то, что мы делаем каждый день, производя наши продукты и донося эту информацию, эти знания всем нашим партнерам и клиентам. Alors continuez, continuez. Продолжайте это делать. En France, on dit lentement mais sûrement. J'ai envie de dire vite et sûrement. En France, c'est un... It's a joke. Да, это шутка такая тонкая французская. Даже не знаю, как это перевести. En France, on dit lentement mais sûrement. Во Франции говорят, двигайтесь медленно, но уверенно. Mais je pense que ce message du naturel et de la santé est tellement Но important в данном случае послание нашей натуральности и здоровья qu'il vaut mieux faire vite et что sûrement. лучше сделать уверенно и быстро. Voilà, et j'ai envie de vous féliciter encore parce que c'est vous qui Я contribuez à очень ce рада message. вас снова поздравить, потому что это вы здесь пионеры, вы представляете впервые всю эту миссию. C'est vous qui utilisez les produits, mais c'est vous qui donnez le message à vos clients, qui Вы не только используете продукты, вы в том числе транслируете это своим клиентам. Et c'est parce que vous avez les connaissances que vous pouvez les donner aux autres. И именно потому, что вы имеете это знание, вы можете передать это другим. Et c'est parce qu'ils ont ces nouvelles connaissances qu'alors ils peuvent faire des choix différents. И когда у них есть эти новые знания, они всегда могут сделать свой выбор. Pour leur santé, pour la santé de la famille et pour la planète. Позаботившись о собственном здоровье, о здоровье своей семьи, о здоровье всей нашей планеты. Vous savez, on est un peu, quand j'ai cette image, souvent on est un peu comme des fourmis, parce qu'on est très nombreux, et les fourmis, c'est un petit insecte. Пример, который он хочет привести, это в частности семейство муравьев. Et les fourmis, elles sont très laborieuses, elles travaillent Они beaucoup. очень большие работяги. Et nous, on est pareil, tous les jours, А on мы doit такие travailler. же, мы каждый день что-то делаем все вместе. Et à la fin, ça fait une très belle organisation. И в конце концов мы получаем огромную красивую организацию в качестве муравейника. Et c'est ce qu'on fait tous les jours. Et puis, j'ai envie de vous dire aussi que le thème de la conférence au tout début, c'était la mission contre les perturbateurs endocriniens. Изначально, если вы помните, тема была миссия Биоси в борьбе с эндокринными разрушителями. Mais je crois que, en fait, le cœur de notre mission, Biosi, Но я думаю, что основа, сердце нашей миссии ce n'est pas contre, это не борьба против невидимого, mais c'est
pour la santé, но это борьба за здоровье, pour la beauté, за красоту, pour la vie, за жизнь, pour la nature, за природу, pour l'amour. за любовь.